сегодня в Южном, в этом небольшом уникальном зале. Мы сегодня на творческом вечере, где будем слушать песни, стихи, лирику, где будем в общении и где будем единомышленниками. Но на секундочку прислушайтесь. Что вы услышите? Слышите мелодию? Это мелодия ветра. Сегодня с нами здесь будет ветер, который несет столько, что я буду говорить сутки и не смогу сказать, что он приносит. Поэтому наш сегодняшний вечер так и называется «Мелодия ветра». В этой мелодии каждый услышит все то, чего желает услышать его душа. Только будьте внимательны и прислушайтесь и услышьте. Сегодня перед вами поэты, музыканты, авторы, все самое лучшее. Сегодня с вами Южный, сегодня с вами любовь, сегодня с вами дружба и радость общения. Первое слово я предоставлю организатору, хозяйке, поэтессе, человеку, которого вы очень хорошо знаете, но у которого новые грани каждый раз, это Елена Мартынева. Много говорить я о ней не буду. Почему? Потому что, если я буду перечислять, что Елена член филиала Союза писателей, член студии «Нива», что Елена поэтесса со сборниками, которые выпустила, ну, слова есть слова. Лучше ее услышать. Кстати говоря, ее стихотворение будет столь созвучно мелодии ветра. Послушаем. Итак, Елена Мартынева, песня о ветре. Всех остальных представлю. Ворвался ветер в распахнутые окна, шуршанием легким по полу прошел. Свечу зажег он жестом осторожным и в комнате любимую нашел. Спросил: скажи, желанная подруга, о чем ты тужишь, слезы свои льешь? Или потеряла милого ты друга, или меня с тоскою горькой ждешь? Но вдруг, поняв ее недоумение, в глаза прекрасные с улыбкой взглянул, сказав ей: ты не проси прощения, забудь его, и тихо сам вздохнул. А хочешь, заберу тебя с собой, мы понесемся вдаль над синими морями. Увидишь ты чудесный мир иной, осыплю золотом тебя я, как стихами. Но отрицательный последовал ответ. Смущенный ветер штору приоткрыл, ушел тихонько, не оставив след, лишь только двери за собой закрыть забыл. После такого стихотворения это своего рода стихия. Кстати, и поэзия Елены, и ветер – это стихия природы. Так вот, по поводу природы, я сейчас Елену еще раз приглашу, давайте послушаем еще ее одно стихотворение, которое так и называется «Гимн природе». Там все – вода, ветер, море, даже лось сахатый, который, кстати, сейчас перед вами будет. Слушаем Елена Мартынева «Гимн природе». Пробуждает солнце тишину, спящую прозрачной полудреме, лучом света проникая в глубину озера, застывшего в истоме. В тишине, повисшей над росой, утренний туман разлился, а луч солнца, словно нитью золотой, в озере сверкая отразился. Звуки леса нас таинственно манят, разрослись кустарником орехи.
Там дубы столетние стоят, облачась, как рыцари в доспехе, словно стражи векового леса вековые. Они дружбу, они службу верную несут, а ветра залетные степные оду им хвалебную поют. Там природы первозданный зов певчих птиц в созвучие голосов, в чаще леса свет невиданных зверей. Лось сахатый затаился меж ветвей, и над стражей вековых лесов величаво солнце диск встает, и в созвучии птичьих голосов гимн природе Иволга поет. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы очень рады присутствовать здесь, на этом прекрасном вечере, благодаря Елене Бартеньевой и всем, кто пришел из Южного, вашим поэтам. Наша дружба уже длится 5 лет. 5 лет мы уже приезжаем сюда, не только в Южный, но и в Березовку, и, соответственно, организуем такие вечера, которые можно посмотреть на Ютубе. Ютуб – это литературная студия «Нива». Харьковская шкатулка. Харьковская шкатулка. Я хочу прочесть стихотворение моей подруги Елене Бартеньевой. «Теоремы жизни». Леночка, Я слушаю. Весенний день желаю счастья, высоких мыслей, светлых дней. Пора любви и сладострастия не заслонят мечты твоей. Не хмурь, подруга, строго брови, все проходящее в миру. Дай, Господи, нам лишь здоровья, чтоб мы светились на перу. Махнем рукой на все невзгоды, душа зовет, как прежде, ввысь. Какие годы? Вспомни годы, что алой лентой пронеслись. Твоя улыбка излучает и ум, и мудрость, чистоту, что забываются печали и обретает плоть мечту. Стремится к цели неустанно она, как белая стрела, и наша жизнь в ту, как ни странно, и смысл, и поступ обрела. Чем выше цель, сложней задание, чем шире крылья в вихре дней, и с высоты существования желаешь сделать мир добрей. Твой путь, что яркий хвост кометы на звездном небе видит всем, а жизнь — задачник тьмы и света, и сборник всяких теорем. Вот Леночка вручает тебе книжечку, сборник, форум. Здесь писатели и поэты не только Харьковщины, но это международный сборник. Пожелаешь? Сейчас я... Да, я еще хотела прочитать. Дело в том, что вот недавно был как бы вот такая грустная дата была посвящения Высоцкому. И я написала ему стихотворение Владимиру Высоцкому. Светлой памяти Владимира Семеновича. Он взял гитару и запел вольготно. В актерской доле горечь не нова. Не знал и сам, что меж Москвой и Парижем натянута струна, как тетива. И звали пацаны его Володькой, гортанный голос зажигал сердца. Он правду извергал своей луженой глоткой, дрожь пришибала старца и юнца. И на него, носителя свободы, на волка века ставили капкан. Народным был поэтом, бардом и трибуном. Он пульс держал и времени накал. И пусть сейчас услышат ваши уши, как он хрипел, встряхнуть, решив страну. Его сигналы СОС. Спасите наши души. Рвут и сегодня залом тишину.
в связи с тем, что ми все-таки українці, і тому я хочу прочитати ліричний вірш «Чари ночі». Тіє чари темна нічка із коханим біля річки, понад луками туманом пропливли по косам пряним, де з вечора теплі хвилі цілували груди білі, і як ягоди калини сяяла вуста дівчини. І веду, юнак кремезний мавку виніс обережно на п'янкі шовкові трави, світлі першої заграви. Підвела іскристі очі, глянула у парубочі і застигла. Чари мрії охопили, душу гріють. З місяцем бували зорі, задивлялись мимоволі на гарячим листах тіло, що кохання так хотіло. Мов хвилина, ніч минула, сполохнулась, підхопилась і пішла простоволоса навпростець по луках боса. Не цурайтесь, добрі люди, не зрікайтесь, будь-що буде, бо кохання те дівоче незабутнє в чарах ночі. Ну, теперь я знакомлю, конечно, вас со своими студийцами, очень талантливыми поэтессами и певцами. Дело в том, что мы издаем также альманах «Нива». Ежегодный альманах, и в этом году у нас уже будет выпущен альманах номер 7. Поэтому поэты Южного, мы вас приглашаем в альманах. Если хотите, то сообщим адрес и присылайте туда свои стихотворения. Я хочу сейчас предоставить слово для выступления нашему оператору Надежде Ивановой. Надежда Иванова много делает для студии. Она выставляет все наши концерты, а это каждый месяц концерт, ежемесячно. Поэтому 12 концертов в год вы можете посмотреть на ютубе. Набирайте, вот я уже сказала, ютуб, литературная Нива. Надежда Иванова. Пожалуйста, Надя. Сначала юмористическое стихотворение. Шведская семейка. Муж относится лояльно, не ревнует, не ворчит, лишь откинет одеяло и второго пригласит. Тот второй, забавно нежный, смотрит преданно в глаза. Обниму его неспешно, он не против, только за. Никогда не прикословит, с ним уютно и легко. Заболел, лежит, не стонет, пьет не водку, молоко. Так живем втроем дружно, словно шведская семья. Больше нам никто не нужен, только Лорик, муж и я. Мой второй сластена Лорик. Входит в форточку, не в дверь. Он пушистый черный котик, наш домашний нежный зверь. А в городе пришествие грозы. Нависли тучи, словно цепелины, сверкают блики огненной гюрзы, пронзая темно-синие глубины. Вдруг воздух, как горох перемолов, она мгновенно белый свет иллюзий лишила. На макушке куполов обрушила поток прозрачных бусин. И реки неуемные несет шальная прыть, стекает по бордюрам, как будто просится вода в полет, внезапной сумасшедшей увертюрой. А мы с тобой заскочим под навес, где вывеска «Напитки, воды, пиво». Приют найдем, и произвол небес покажется мистически красивым.
Здесь и сейчас сидим, обнявшись мы, намокшие, очарования, нотки в волшебных звуках явь в кафе подлодки. Случайных несколько минут взаймы нам дарит небо и каприз погодки. Мы приглашаем сюда Олега Бородай. Олег Бородай, он участник АТО. Ну, пару слов он о себе скажет. Наш хороший друг, певец, бард и поэт. За освітою вчитель, працював у Харківській школі близько 15 років, викладав фізику, математику. Зараз військовослужбовець, 2 дні тому повернувся з Луганщини. Але про війну не хотілося б, тому такі ліричні, коротенькі 2 вірші я вам прочитаю, а потім заспіваю. Серпнева ніч, спустилась прохолода, небесний маляр робить свій ескіз, козацький віз, ця зоряна підвода, полярну зірку скинув, не довіз. Чумацький шлях усипаний весіллю, що вабить зір вже тисячі віків. У безмір цей є душу свою виллю, і погляд мій до неба прикипів. Другий вірш про кохання. Трепет відчути в тілі, злити в обіймах душі. Все, що у нас зболіло, змити гарячим душем, стерти цілунком шрами. Скільки було їх в тебе, пити вуста губами, разом злетіти в небо, це ні за які гроші. Серцю так тепло стало, мила моя хороша, де ти весь час блукала? Пісня про кохання, але все-таки пов'язано дещо з війною, те, що мені близько, так і називається «Чекай мене, чекай». Рідненька, чекай мене, чекай, додому повернуся до тебе, так і знай, хай ворог чорнокрилий не кличе більш біду. В бою я не загину і цілим прилечу. До тебе прилечу, обійму, до серця пригорну, бо любов сильніша за війну. Дочекайся, будь що я долечу. Чекай, молю, прошу я, потрібна, ти мені, з тобою значно легше, далекій стороні. Чекай мене, рідненька, будь що мене чекай, до тебе повернуся додому, так і знай, що навіть рани загоїться.
приглашается Маргарита Гасанова. Маргарита Гасанова – педагог. Также она не только пишет стихотворения, но и рассказы, и даже сказки. Если хочешь, пару слов о себе, пожалуйста. Нет, я о себе не хочу ничего говорить. Хочу сказать, что в жизни значит любовь. Любовь – это не только шквал страстей, бушующих в душевном мире, чувственный прилив и отлив. Нужно доверять истинным порывам, уметь сохранить свежее соцветие любовного бутона, пронести сквозь года под Божьим благословением. Две половинки, соединившись в согласии и понимании, должны строить счастье на духовной основе и дарить радость общения. Вот. И тогда любовь их озаряется. Я прочитаю стихотворение «Свечение любви». «Из радуг в Божьем световоде зашлась любовь на небосводе, открыла ангела крыло, в глубины таинства влекло. Как в динах долгое томление, открытие новых откровений пробилось, хлынула потоком любви возвышенной истоком. Течением ласковой реки, касанием любящей руки, где чувственность искрит сияние величественной силы мироздания. У души, у любви есть душа. Я такое стихотворение «Цвет души». Любовь души неугасимый цвет. Восход и солнечный рассвет, полет души и устремления, потока жизненного рвения, рождение чувств, клокочущий вулкан, слепая западня, аркан, для жаждущих воды глоток, уютный райский уголок, звон голосистый, благоухание цветов, души искрящийся покров, любовь как Божье творение, глашатай истины, небес свечения. Ну и последнее, чтобы не утомлять, как говорится, стихотворение «Багрянец любви». Бывает в жизни, когда любовь, как говорится, бывает последней, это вот об этой любви я написала стихотворение. Любовь последняя багрянцем осени пылает, мечтой искренне себя питает, и вспыхнет, озарит красою, пронзит горящую стрелою. Любовь последняя, восторг и нежность, даль яркая и чувств безбрежность. В душевной чистоте любовь купаешь, и жизни полноту приобретаешь. Любовь даришь возвышенно, открыто, рассветом ласковым душа омыта. Слагаешь музыку желаний, божественной гармонии, слияний. И я хочу подарить книжечку прекрасной нашей Елене, чтобы она А сейчас мы приглашаем Ларису Медуху. Лариса Медуха – это уже как бы потомственный поэт. Ее отец тоже писал стихотворения, и Лариса подарила мне эту книжечку. Неплохие стихотворения, хорошие, и вот Лариса с дрожью должна продолжить потомственные такие наследственные. Пожалуйста, Лариса. Я прочту несколько стихотворений. Тема у меня в основном любовь, потому что это главный водораздел нашего мира, нашей вселенной. Вот. То, с чего все начинается и чем продолжается. Код бессмертия. Тишина, полумрак, свеча и вселенское откровение. Я и вечность могу молчать, если рядом мой светлый гений. Я и вечность могу внимать тем бесценным словам и взглядом, но у стен шипит вражья разь, незакончена серенада. Мы спасемся, мы будем жить, но потом. А сейчас сражение, а земля среди звезд кружит, продолжая свое движение, и не будет ему конца, а заблудший вернется к дому. Лжец и плут лишатся венца, а дерзнувший придет к иному, и откроется в сердце высь чистый лик и опять рождение. Ты найди меня и найдись в самом светлом из всех мгновений. Так, и еще одно стихотворение, в общем-то, самое последнее, которое
Ой, даже названия еще точного нет. Ну, пусть будет без названия. Просто прекрасные звуки, просто биение сердца, просто сплетенные руки, чтобы чуть-чуть отогреться. У истока живого, перед дорогой новой, я не прошу иного, это же так немного. В этой войне бесконечной краткое перемирие, чтобы раскрылись при встрече наши сердца, наши крылья, чтобы коснулись неба и глубины бездонной, чтобы разломили хлеб мы, в чашу свели ладони и исцелились вдруг оба чистой водой живою, и помирились мы, чтобы в вере живой и с любовью. Просто прекрасный вечер, просто сплетенные руки, просто мгновение вечность после столь долгой разлуки. Лара, спасибо за такие стихи. Спасибо, потрясающие стихи. Член литературной студии «Нива» Вера Павлова. Вера Павлова в нашей студии уже начала писать стихотворения, и это уже прогресс. А до этого она занималась спортом. Мастер спорта Советского Союза по спортивной гимнастике. Вот так. В прошлом году в Одессу попала случайно на международные фестивали дипломатом международного «Алые паруса». Международный фестиваль Глиновский «Алые паруса». И там я исполнила песню «Люблять діти мене». Я ее спою второй. Сейчас я исполню песню нашего члена студии Зои Кульгиной, музыка Андрея Ефимова «Светят звезды в ночной тишине». Светят звезды в ночной тишине, и цветная блестит филигрань. Верю я, ты грустишь обо мне, а вдаления стирается грань. Помнишь, зорьки били с небес, укрываясь в молочных клубах, приютил нас приветливый лес, таял твой поцелуй на губах. Небеса славят птицы любя, и любовь прославляют навек. Я люблю все сильнее тебя, дорогой для меня человек. И вкусив благодатный нектар, трепетало сердечко в груди, ты судьбою неспосланный дар, и верю, счастье нас ждет впереди. Прислонялась я к сильной руке, опьяненная свежестью роз, мое чувство, как воды в реке, набежавшей волною лилось. Небеса славят птицы любя, и любовь прославляют навек. Я люблю все сильнее тебя, дорогой для меня человек. Светят звезды в ночной тишине, и цветная блестит филигрань. Милый друг, часто снишься ты мне, отдаления стирается грань. Вспыхнет гроздьями дивных огней
обновленная временем связь. Мне с тобой хорошо в свете дней. Я приемлю любви твоей власть. Небеса славят птицы любя, и любовь прославляют навек. Я люблю все сильнее тебя, дорогой для меня человек. Я люблю все сильнее тебя, дорогой для меня человек. Я люблю все сильнее тебя, дорогой для меня Вариация цыганочки и почти.